Всем привет, дорогие гости и зрители! Вы на канале Везувий. Новинки от компании Эверест не заставили себя долго ждать. Двойные чугунные стенки, компактный размер, внушительный обзор огня, система чистое стекло и вторичный дожик, регулировки подачи воздуха и еще несколько полезных фишек. Встречайте новинку – чугунная печь-камин Эверест S7. Мощность печи составляет 7 кВт, вес 120 кг. Эверест S7 выполнена из жаростойкого чугуна. Размеры данной печи: ширина 350 мм, высота 900 мм и глубина 440 мм. Эверест S7 впишется в любой интерьер и не только отопит помещение, но и подарит незабываемые эмоции от горящего пламени. Печь подключается к дымоходу диаметром 120 мм. Чугунная дверца с большим стеклом, размеры которого 220 на 425 мм. Ручка на дверке, помимо своего прямого назначения, она выполняет функцию регулировки силы притяжения дверки. Это необходимо, когда термостойкий шнур, располагающийся по периметру дверки, изнашивается и уплотняется, но еще не требует замены. С помощью ручки можно как раз решать вопрос герметичности дверки. Чуть ниже мы видим две регулировки. Правая отвечает за подачу воздуха на стекло, чтобы оно было всегда чистым. Левая – за систему вторичного дожига. Открыв эту регулировку полностью, мы подаем воздух в колосниковую зону и на вторичный дожиг. Закрывая до половины, мы перекрываем воздух, подаваемый в колосниковую зону, тем самым оставляя воздух только на вторичный дожиг. Закрыв обе регулировки, мы полностью перекрываем подачу воздуха в топку. Работу этих систем мы покажем в следующем нашем ролике. Подача воздуха осуществляется за счет патрубка на задней части печи камина, который при желании можно вывести наружу, из помещения. И за пожаробезопасность здесь отвечают дополнительные плиты из вермикулита, которые расположены в нижней части топки сразу под зольным ящиком. Открыв дверцу, мы видим большую вместительную топку с двойными чугунными стенками и системами чистое стекло и вторичного дожига. И важно запомнить, что при транспортировке печи пламя-гаситель может сдвинуться со своего нужного положения. Для правильной работы проконтролируйте, чтобы он стоял в нужном положении. Он должен упираться в систему вторичного дожига горизонтальными выступами, расположенные на самом пламя-гасителе. В нижней части топки расположен чугунный колосник, размеры которого 140 на 195 мм. Также в печи-камине предусмотрен зольный ящик, размеры которого 185 на 190 мм. Если вы ищете компактную, но теплоемкую современную печь-камин для обогрева небольшого помещения или просто для создания особой атмосферы загородной жизни, то я настоятельно рекомендую обратить внимание именно на эту печь от компании Эверест. И на этом все, друзья. Не забудьте подписаться, чтобы быть в курсе всех новинок. Пишите, если остались вопросы. Всем спасибо и до новых встреч!